Поговори со мной сквозь эту ночь со стороны другой земного мира. Негромкий голос может мне помочь остаться здесь. Не глаз трубы и лиры, но голос. Сквозь светящийся экран, под стук, точнее шелест быстрых клавиш, сквозь бред политики, через границы стран, через границу тонкую стекла лишь, сквозь болтовню и прение в сетях, сквозь новостные мутные потоки, так, словно мы на даче, мы в гостях, сидим в тени, и видно на припеке над шапками гортензий столь проста и столь легка капустница витает цветком, цветком и только занята, что проще, да и легче не бывает. Как говорится, художник, я так вижу. Да, на этом разговор закончен. Я встретился с ним, и он меня поджег буквально. Это был блог про осьминогов, которые напали на Землю. Представление о красоте, как о том, что нужно защищать, я думаю, неверное. Смерть мы любим. Как про смерть-то матушку не поговорить. Вы сказали, что графоман пребывает в неком ослеплении. Мне кажется, это как некая прелесть, да, если говорить на таком богословском языке. Я не знаю насчет слова «прелесть». Оно действительно богословское. Ну, прелесть, по идее, то, что человека прельщает, он впадает в прелесть, да, обычно так говорят. Тут сразу начинаются разговоры о том, откуда прелесть появляется, не происки ли это лукавого. Да. Я не знаю, графоманы, они жертвы лукавого. Или лукавого, или вообще все мы жертвы лукавого, понимаете? Все в каких-то прелестях находимся. И поэты настоящие тоже. Я бы сюда даже не пускался в эту сторону рассуждать о прелестях в духовном смысле. А если вообще говорить про это явление, его, формально, да, человек, который, так сказать, болезненно зависит от того, что он пишет и не может остановиться. То есть, как бы отсутствует некоторый барьер, то, что мы можем назвать самокритикой. То есть, я все время, у меня в голове что-то крутится, да, какие-то стихи, строки, я все это записываю, все это читаю, все это пытаюсь опубликовать, там, на каких-то ресурсах и так далее. И в самообмане находится человек в том смысле, что ему кажется, что все, что он делает, хорошо. И имеет право на быть предъявленным. То есть нет вот этого строгого критического к себе отношения. Вот в первую очередь о чем речь. И поэтому чаще графоманы пишут много, прямо километрами, потому что их ничто не тормозит. И я видел людей, которые с увлечением подсчитывали, сколько я в год написал стихотворений. Им казалось это важным. Вот эти цифры, там, собственные рекорды превзойти, сколько строк я написал в год, там, стихотворений столько, строк вот столько, а в прошлом году было там на 1500 меньше, или, там, и так далее. И в этих потоках иногда что-то блещет, а иногда совсем ничего не блещет. А иногда блещет, но таким обманным светом. Кажется, что вроде ничего, приглядишься, перечитаешь повнимательнее. Нет, все-таки что-то не то. Что-то там, первая строчка удалась, а дальше нет, например. Вот. Но это критерии такие очень зыбкие, вкусовые. Вот про критерии я хотел спросить, вы так говорите. А я сразу думаю, а как же это все оценивать? Где здесь нет же четкого критерия, как это вообще распознать? То есть это интуиция или просто какое-то чувство вкуса? Или да. Что нам может помочь вот это? Мне кажется, что вот сам этот вопрос, как отличить хорошие стихи от плохих, он такой классический, его довольно часто задают. Часто задают как провокационный, то есть, а вы попробуйте ответить, а вы уже не ответите, как бы, да, заранее понятно, что
все в конечном счете упрется все равно в этот пресловутый вкус, который не померить линейкой, не взвесить невозможно. А что это такое? А у каждого свой вкус, говорят нам в ответ. И все. А вам не нравится? А нам нравится. И, как я говорится, художник, я так вижу. Да, на этом разговор закончен, как бы, да. Ну вот смотрите, есть, тем не менее, какие-то фильтры, более или менее объективные. Время. Ну, проходит там несколько десятилетий, и очень многое просто остается, как бы, даже звучавшее когда-то, остается там где-то в своем времени, не переходит какой-то временной черты. Раз. Да. Но это бывает обманчиво. И бывают случаи, когда прекрасных художников, музыкантов, поэтов и так далее забывали на десятилетия, а потом вдруг возвращались они. Случаи мы знаем. Иоганн Себастьян Бах и так далее. Классический пример, да. Классический пример. В живописи, скажем, Вермеер, Йоханнес Вермеер, такая же история. Блестящий художник при жизни, явно ценимый высоко, практически полностью забытый и воскрешенный там только спустя больше 100 лет после жизни. Вот. А если бы там его картины пропали за это время, пока он был никому не нужен, мы бы вообще его не имели сейчас, как бы великого Вермеера. Вот пример. Второй такой очевидный фильтр, да, есть какие-то, ну, скажем так, авторы, поэты, например, если мы о поэзии говорим, которых мы считаем хорошими, которых мы ценим. Вот там поэт X пишет прекрасные стихи. Угу. Вот давайте послушаем его, а на его вкус, на его взгляд, кто вот это хорошо, это плохо, так сказать. Сформируйте нам свое, так сказать, расскажите нам о своем понимании. Да? Вот к поэтам, ныне действующим прозаикам и так далее, часто обращаются с этим вопросом. А кого вы любите? Зачем это люди спрашивают? Ну, в первую очередь, им интересно сверить, как бы, свой внутренний компас с компасом человека, который, как бы, доказал, что он, раз он, ну, как бы, хорошо пишет, значит, он, наверное, в этом что-то понимает. Тоже, на самом деле, бывают случаи, когда у сильных талантов взаимная глухота. Вот люди как бы не слышат друг друга толком, не понимают друг друга. Нам вот трудно понять, да, например, что, ну вот, там, мы берем Серебряный век, да, там есть какое-то всеобщее обожание Блока, например, да, на этом почти все сходятся. А дальше начинаются вопросы, например. Вот Блок слушает Мандельштама. Это же факт, это очень интересно. Он сидит в зале, Мандельштам выступает, поразительно. С нашей точки зрения, один гений слушает другого гения. Он вскочил посреди чтения со стула в этом зале, закричал: «Вы гений!» Ничего подобного. Хорошо, он воспитанный человек. Он пришел домой и написал в дневнике: «Слушал сегодня гениального Мандельштама». Нет, он его отметил, но с некоторой сдержанностью. И не впечатлило. Нет, впечатлило, но, скажем так, в некотором смысле в меру. Да? Ага. Он написал коротенькую ремарку, у него есть, ну, не ремарка, а такую запись в дневнике о том, что там виден артист, когда Мандельштам читает свои стихи, то виден артист. Артист в старомодном смысле слова, то есть синоним слова художник. Угу. Вот. Но, то есть это скорее высокое слово, это скорее похвала. Вот. Но так вот, чтобы прямо черным по белому написать, там, вот, там, я слышал стихи гениального поэта, да, который там перевернет русскую поэзию. Угу. Ну да, можно сказать, что Мандельштам молодой еще, что стихи, которые он читал в этот вечер, там еще были не те стихи, которые, значит, он написал позже и которые правда перевернули русскую поэзию. Но гений должен был расслышать, наверное. Скорее всего. А еще фильтры есть какие-то? Массовые, так сказать,
вот то, что мы называем популярность, людям нравится. Да. Это тоже фильтр, и тоже очень, конечно, тоже лукавый по-своему, такой неочевидный, потому что, ну, посмотрите на успех, там, скажем, вот попсы, да. Но правда есть как бы некое такое читающее сообщество. В него никто не принимает, никто не назначает, но люди сами как бы, да, просто в силу того, что они там читают стихи, там ходят на поэтические вечера или слушают там стихи в интернете, читают в первую очередь, конечно, глазами, ходят, это совершенно не обязательно. И не обязательно, что они сами при этом что-то пытаются писать, и лучше даже если нет. Но вот они любят стихи. И это какое-то вот такое читательское сообщество. Да. Благодаря интернету оно как бы оно расширяется, и оно как бы материализуется. Вот это читательское сообщество, ну это тоже, конечно, некий фильтр. Но тоже. Но оно тоже может ошибаться, чего-то не видеть, чего-то не слышать, кого-то переоценивать. Там тоже действуют механизмы моды. Так вот, всем как бы все дружно побежали любить там художника такого-то. Да. И никто ничего как-то не говорит про художника другого некоего, да, а значит, его как бы и нет на свете. Это тоже такая хитрая штука. Но все-таки вот эти три фильтра, они как-то, особенно в совокупности, они как-то работают. И мы понимаем, что ну, можно вот посмотреть, да. Ну, еще журналы, конечно, профессиональные, в каком-то смысле фильтр дают, потому что там сидят редактора в отделах поэзии, которые берут одни стихи и не берут других. Не является чем-то субъективным, вот как кураторы в живописи, они иногда просто диктуют правила, и, получается, руководят художественным вкусом, хотя им, в общем-то, нельзя руководить. Ну, вот мне кажется, что в живописи и вот в кураторском деле, там, поскольку все еще завязано довольно прочно на деньги, да. Вот, потому что мы берем художника, да, как бы навязываем его обществу, допустим, он того не стоит, но мы преувеличиваем его, так сказать, талант, делаем какие-то интересные, яркие с ним проекты и так далее, он становится в каком-то смысле звездой, медийной фигурой, его работы поднимаются в цене, мы их продаем. Да. Вот. В случае со стихами материальная заинтересованность практически отсутствует, и в этом смысле довольно бескорыстно. Там, если люди заблуждаются, то скорее они заблуждаются не потому, что у них есть какой-то там материальный интерес. Ну, конечно, есть какая-то групповщина, есть какая-то партийность. Понятно, что там вокруг редакции каждого литературного журнала с годами формируется какой-то свой круг любимых авторов, которых берут, потому что мы давно уже их печатаем, это наши проверенные там авторы, прозаики, поэты, критики и так далее. И понятно, что когда есть такой круг авторов у журнала, а это нормально, он должен быть. То есть, скажем так, он не может не быть, вот так правильнее сказать, он естественно возникает. Но раз этих людей тут печатают, то они занимают некие места на страницах этого журнала, куда уже не попадают другие люди, да, которые просто, потому что комнаты заняты уже. Ну, получается, кружковщина. Ну, посмотрите на журналы XIX века, конечно, кружковщина. Кружковщина. Это журналов касается не только литературных, это любые профессиональные журналы, медицинские, философские, филологические. Везде есть некая кружковщина, некая. Тогда это лучше назвать сообществом. Сообщество, да, определенное. Вот. Но журналов много, появляются новые. Они в каком-то смысле, ну, не, конечно, не как бизнес-корпорации, но в каком-то смысле они друг с другом конкурируют за внимание читателей. И в итоге это тоже некий фильтр, потому что редактора не заинтересованы брать плохие стихи к себе в журнал. Ну, а вот этот самый пресловутый вкус, я думаю, что это... Вот часто его сравнивают с музыкальным слухом, который, значит, есть как бы врожденный, как Божий дар, и есть возможности этот самый врожденный слух развивать.
Ну и вот говорят, что вкус к искусству, литературе и так далее, он подобен музыкальному слуху. То есть он действительно как бы состоит из двух компонентов. Есть врожденная часть и есть развиваемая, да? Ну то есть насмотренность в случае живописи, начитанность в случае литературы. Вот когда сравнивают литературный вкус с музыкальным слухом, ну литературный или художественный, да, и говорят, это то же самое, то я сказал бы, да, это действительно похоже, но только вот эти два полушария как бы меняются местами. То есть, например, музыкальный слух должен быть у человека все-таки какой-то вот врожденный, вот, его можно развивать. Да. А вот в случае с литературным и художественным, мне кажется, что как раз сознательная и активная работа самого человека важнее, мне так кажется. То есть вот начитанность и насмотренность — это как бы тот фундамент, на котором возникает вот этот самый вкус. Вот этот пресловутый природный дар, в смысле чуткости к слову или к искусству, он ну, не так, что ли, отчетлив и явен, как вот природный музыкальный слух. Музыкальный слух, короче говоря, явление более биологическое в основе своей, а литературный вкус — явление более, ну, интеллектуальное, культурное и так далее. Вот я бы мне так кажется. Такую параллель с математикой. Вот говорят, что математические способности тоже развиваются у детей вот во время тренировок, когда они занимаются математикой. Да. И это действительно так, что получается не обязательно, что вот у человека сразу врожденное видение каких-то теорем, может быть, да, но постепенно человек, когда занимается, он действительно приобретает качество такого математического мышления. Но при этом они на старте у всех разные все-таки, да? Разные, действительно, да. То есть мы сажаем 50 детей за парты, даем им одинаковые задачи, 10 решают все, там, ну и так далее. Да, и мы просто по результату видим, что вот... А дальше начинается, да, возможно, математические способности есть, но немножко в другой сфере. Например, задачи были по алгебре, а у человека прекрасно, например, в будущем пойдет какая-нибудь стереометрия. Это же очень разные вещи. Математические способности — это целый спектр разных способностей, начиная от пространственного мышления и кончая, скажем, там, уникальными навыками, врожденными устного счета. Это совершенно разные вещи. Мы все это так для простоты называем математические способности. А в случае вот с литературой, я думаю, что человек, который ничего не читал, но просто гениальный дикарь, как бы, да, вот он жил там где-нибудь в условном там бревенчатом срубе в глухом лесу до 18 лет, а потом вышел оттуда, а он только грамоту знает, да, ему дали книжку стихов Пушкина. Я уверен, что он совершенно не оценит, не поймет и так далее. Никакого врожденного литературного вкуса нет. Он все-таки только результат какой-то работы внутри человека над собой в результате прочитанных текстов. А как же вдохновение? Вдохновение посещает человека. Вдохновение посещает человека. Я говорю про литературный вкус. А вдохновение, конечно. Но ведь в состоянии вдохновения человек выражается. Да. Он не обязательно должен писать, скажем, сразу что-нибудь там, какие-нибудь сложные строфы, или, да нет, пусть даже и простые, вообще стихи. Он, может быть, вдохновение свое передаст миру при помощи громкого крика или сломает какое-нибудь дерево голыми руками, поднимет кого-нибудь на руки и понесет, куда глаза глядят. Как вдохновение проявляется? Это же некоторый порыв, да. А куда он устремится, этот порыв, это еще непонятно. Действительно, да. Грязно-серая весна, в мокром воздухе тревога, ночью дует из окна, за окном видна дорога. Вот какой он, жизни холод, не укроешься никак, словно надвое расколот мир, в котором кое-как
Жизнь проходит, протекает, глядь, уже седой висок, и все цепче обнимает, все сильнее обдувает этот мерзкий холодок. Михаил, я вот про математику спросил, и, конечно, не могу не спросить про ваши стартовые условия. Вот вы учились как раз в математическом классе в школе, потом занимались кибернетикой. Скажите, пожалуйста, как произошел вот поворот у вас от технического такого восприятия и обучения к поэтическому, гуманитарному? Никакого чуда, мне кажется, не произошло. Я был с тех пор, вот, когда школьники начинают уже более-менее свободно писать и читать, но в моем случае это произошло, наверное, в классе в 3-м, в 4-м. Я не был никаким вундеркиндом и развивался там очень в среднем темпом, как большинство моих сверстников. Вот где-то к классу к 3-му, 4-му я уже мог писать и читать, но более-менее не затрудняясь, скажем так. То есть, чтобы это не выглядело как какая-то вот унылая повинность, то, что надо делать, и заставляют, а это трудно и тяжело. Вот как только вот этот вот барьер какой-то чисто такой технический, да, неправильное слово, чисто механический барьер преодолен был, я начал писать прозу, фантастический роман про осьминогов, которые напали на Землю, и рисовал к нему картинки. Написал крупным почерком, огромными буквами детскими, 50 страниц в толстой тетради. И забросил его, вот этот неоконченный роман. Я извиняюсь, да. А он сохранился? Не знаю, может быть, у родителей где-то и лежит. Это было бы интересно найти. Я не хранил, но мама собирала какие-то мои детские там тетрадки. Вот. В средних классах, когда я учился, там, соответственно, где-то между там, 6-м и 8-м, 9-м, я в средней школе, у меня хорошо там шла математика и литература, впрочем, тоже. Но я понимал, что про себя, вот у меня была такая мечта, что я вырасту, я буду писателем. Я думал о прозе и любил тогда читать фантастику, и писал тоже какие-то рассказы фантастические, пытаясь подражать своим любимым авторам. Вот. В основном это были американские фантасты, которые, там, не знаю, Азимов, там, Гарри Гаррисон, какие-то вот такие имена у меня сейчас. Я половину забыл уже, конечно. Вот. А когда уже совсем была такая старшая школа, 2 последних года выпускных, да, я перешел в мат-школу, просто потому, что понятно было, я рос в инженерской семье, мама и папа инженеры, значит, это Советский Союз, примерно понятна вот траектория. Мальчик заканчивает школу в Москве, да, он поступает в технический вуз. В техническом вузе есть военная кафедра, в армию его не призывают, потому что он, значит, учится в техническом вузе и по окончании получает лейтенантские погоны и, как правило, сразу уходит в запас. На службу таких войска обычно не призывают. Вот. И дилемма так вот, собственно, обозначалась. Там, в армию хочешь идти, там, если не хочешь, значит, тебе надо в технический вуз. А из гуманитарных вузов в армию брали. Там не было военной кафедры, во-первых. Во-вторых, там, стать профессиональным историком или филологом мне как-то немножко не приходило в голову, потому что меня интересовала литература, но не филология, не история, в те школьные годы. А был какой-то, я слышал, что есть какой-то на свете литературный институт. Но я только слышал о нем. У меня не было никаких пересечений с этой средой. И у моей семьи тоже. И я слышал, что обычно говорят так. Вот есть литературный институт, но ведь нельзя научить быть писателем. Эта фраза мне казалась абсолютно справедливой. В общем, и кажется до сих пор. И поэтому я и не думал даже в том направлении. Вот. Значит, а как попасть в технический вуз? Надо как следует подготовиться, сдать экзамены по математике и физике вступительные. Лучше всего пойти в школу с углубленным изучением
Вот такую школу мы с родителями выбрали. Я не помню уже там, по-моему, там решающую роль сыграл мой приятель Антон Калачев. Он сказал, есть такая 52-я школа, там хорошая математика, я слышал. Пойдем туда сдавать собеседование после 8 класса. Мой одноклассник. Я говорю, я с тобой пойду. И мы пошли, сдали собеседование, прошли туда и попали в такой вновь набранный математический класс, 9-10 класс. А вот там случилась интересная вещь, потому что, во-первых, там прекрасная учительница нам по литературе досталась, просто вот с неба упала. Молодая, яркая, много знающая, прекрасно говорящая учительница. У меня никогда в жизни такой не было. Я никогда не представлял, что о литературе можно так говорить. Можно задавать такие вопросы, можно так анализировать тексты. Во мне прям что-то навстречу сработало, открылось. За 1 год вот этот предвыпускной 9 класс, ну, тогда 10-летка была, за 1 год у меня в этом смысле все перевернулось в голове. То есть я литературой увлекся прямо по-настоящему. И еще сама литература очень сильная была в этом 9 классе. Это Достоевский, в первую очередь, который как раз на юношей вот действует очень сильно. И он был отлично нам еще преподнесен. Вот. Это вот такое было вот очень сильное влияние. А второе сильное влияние, я влюбился. И девушка, моя одноклассница, в которую я влюбился, она любила стихи. Но этого хватило, в общем, обстоятельств, чтобы я там за несколько недель прочел от корки до корки ее любимого поэта Сергея Есенина всего. И там почти всего его тут же запомнил наизусть. Потому что мне же надо было ей читать стихи. То есть они запоминались как бы сами. Вот. И так вот произошел такой прямо в течение 1 года такой очень крупный разворот. Вот. И я по инерции как бы, да, как какое-то тело по орбите летящее, меня как бы некие силы гравитации продолжали тянуть. То есть я заканчивал эту математическую школу, как бы не приходя в сознание, поступал в технический вуз. В моем случае это был МИФИ, факультет кибернетики. Но я все равно, в общем, интересовался уже литературой очень серьезно и пытался писать тоже стихи. А первым таким поэтом, который для меня именно моим личным таким открытием оказался, потому что вот Есенин благодаря этой влюбленности сильной, а поэт, который меня вот как бы прям, я встретился с ним, и он меня поджег буквально. Это был Блок. И это тоже в школе произошло. Он тоже был в школьной программе. Не бывает ли это вот немножко наигранным, что человек думает, что он поэт или художник, или вообще человек творчества, и начинает себя вести так, словно он такой художественный очень, и позволять себе какие-то вещи, которые, в общем-то, не должен позволять? Как вы думаете? Думаю, что бывают такие случаи. Бывают случаи, когда человек естественно, органично, да, не притворяясь ни перед другими, ни перед собой, он правда странный человек. Он делает некие нелогичные поступки. Он чувствует какие-то силы, ну, например, они связаны с искусством, да, в себе, вокруг себя, которые его как бы вот несут буквально, да. А бывают люди, которые, конечно, имитируют это, ну, пытаясь, может быть, себе самим внушить, что они такие, или окружающим просто, так сказать, пустить пыль в глаза. Вот, и имитируют некоторую такую поэтичность, художественность, которой на самом деле в них нет. Еще многое зависит от того, в какую кто живет эпоху, и что как бы принято считать, ну, нормой. Да. И что, вот понимаете, мы живем уже 200 лет в эпоху романтизма, по сути дела, который как бы там на рубеже 18-19 веков возник, ну, в России, наверное, чуть позже, там, чем в Европе, но тем не менее, да, мы сейчас не будем заниматься точным измерением, тем более, что это невозможно. Ну, примерно 200 лет. Вот романтизм
как художественное такое течение мощное, которое затронуло практически все сферы искусства, да, литературу, живопись, музыку, бытовое поведение, да, вот, он очень сильно повлиял на все и на всех, в том числе и на представление о том, кто такой поэт, каким он должен быть, каковы его взаимоотношения с другими людьми. Такой он, как все, или не такой он, как все? Можно ему что-то, чего нельзя другим, или нельзя? Он должен вести себя странно и не похоже на других, или не должен? Когда в толпе ты встретишь человека, который наг, чей лоб, кажется, мрачней туманного Казбека, неровен шаг, кого волосы подъяты в беспорядке, кто, вопия, всегда дрожит в нервическом припадке. Знай, это я. Козьма Прутков. Это уже пародийный образ романтического поэта. Странный человек. Мы на самом деле вот эти 200 лет живем под огромным как бы облучением, скажем так, вот этого вот взорвавшегося небесного тела. Вот эта вот романтическая революция, действительно очень большой переворот в истории культуры мировой. Излучение от этого взрыва продолжается, оно идет. И я думаю, что последствия его многоразличны и бесчисленны. И одно из них – это как раз вот это вот, ну, как бы, такое общепринятое, банальное представление о том, что люди искусства особенные люди, не такие, как все, что у них там и мораль какая-то своя, наверное, может быть, вот, и что, значит, соответственно, и спрос с них другой какой-то, и там, и так далее, и так далее, и так далее. Вот. Я, честно говоря, с некоторой иронией на это смотрю. Особенно вот в тех случаях, когда люди так себя ведут, потому что они считают, что должны так себя вести. То есть так посмотришь на человека, он такой спокойный, тихий, добропорядочный обыватель, но он решил, что он поэт или художник, и поэтому он должен как-то вот во всем быть каким-то небывалым. Причем, как правило, эта странность, вот по моим наблюдениям, настоящие поэты и художники выглядят вполне как обычные люди. А вот разного рода вот такая, скажем, литературно-художественная мелочь и в манерах, и в одежде, и во внешнем виде, там, прическах и так далее, и так далее. Ну, как-то, в общем, в расцветке одежд, вот, решительно выделяется, пытается как бы просигналить, что ли, в окружающее пространство, что я не такой. Настоящему, так сказать, художнику это не требуется просто. Он и так внутри себя носит очень много всего. Ему не надо маскарадного как бы вот этого компонента. Хотя мы знаем прекрасные примеры и, ну там, молодой Маяковский, например. Да. Да, безусловно, очень от природы мощно одаренный поэт и, безусловно, при этом сыгравший в некую такую эпатажную роль в свое время. Правда, это был довольно короткий период. Ну, когда вот Маяковский там разрисовывал себе лицо, там наряжался в желтую кофту и так далее. Вот, когда вот этот кружок футуристов как бы, да, возник, и они транслировали всему миру, что они представители какой-то, ну, там, новой эры фактически, это как бы как инопланетяне среди людей. Вот. Мне кажется, что ну вот я бы сослался на Пушкина, на одного из своих любимейших поэтов, хотя, может быть, это звучит как-то кощунственно и оскорбительно для ушей современной публики, части из нее, да, как Пушкин может быть любимым поэтом, но для меня это так. Ну вот у Пушкина есть прекрасное стихотворение на эту тему. Какое? Сейчас я вспомню первую строчку. «Пока не требует поэта
к священной жертве Аполлон. В заботы суетного света он малодушно погружен. Молчит его святая лира, душа вкушает хладный сон, и меж детей ничтожных мира, быть может, всех ничтожней он. А дальше, значит, да, следующая строфа. Но лишь, или чуть, не помню, божественный глагол до слуха, ну лишь, наверное, чуткого коснется, душа поэта встрепенется, как пробудившийся орел и так далее. То есть он как бы в этом стихотворении, а Пушкин как бы знал, что такое творчество не понаслышке. У него есть некоторое право такое, ну, рассуждать на эту тему. Есть богатый личный опыт, скажем так. Вот он вот прям нам показывает в этом стихотворении, оно такое уже постромантическое, и оно, мне кажется, с таким очень хорошим, изрядным таким зарядом трезвости, запасом трезвости написано, да? Трезвого отношения к себе. Что вот пока я, даже как бы не испытываю вдохновения, то я живу среди людей точно такой же, как они все. Более того, он даже позволяет себе здесь более точную мысль и характеристику. И среди детей ничтожных мира, быть может, всех ничтожнее он. То есть он еще, в общем-то, не просто такой, как все, он так себе человек-то. Неприметный. Ну, даже не то, что неприметный, а, ну вот, как сказано, ничтожный. Да. В каких смыслах? Наверное, во всех. Но, может быть, он не самый, не просто неприметный, вот чисто внешне, визуально, по манерам, по, так сказать, тому, как он себя ведет, но и по своей, я не знаю, достижениям своей жизни. Ну, ничего особенного он из себя не представляет, короче говоря. Ну, и лишь когда вдохновение его касается, вот тогда что-то с ним такое происходит, и он, значит, в нем душа просыпается, как некий орел, и дальше он бежит из города на берега пустынных волн в широкошумный Дубровик. Сливаться с природой, разговаривать с Богом, не помнить как бы об этом ничтожном мире, ничтожных людях, а он такой же, как они. Вот это пушкинское, ну как бы пушкинский ответ на самом деле на романтический вопрос, что есть художник. И мне кажется, он совершенно не устарел. Очень, очень здраво и очень точно. Когда в душе покой и тишина, не забывай о том, что жизнь страшна, что так же кратки эти вспышки счастья, как фотовспышки, что вообще разлад нормален, что и в самый миг объятия ты одинок, что ничего назад не возвратить, что впереди провалы на истинном, казалось бы, пути, что легче пасть, чем этот груз нести. И главное, что времени так мало. Михаил, а можно я вот спрошу про Пушкина? Как вы думаете, вот вы сказали, что вас закидают камнями, что он кто-то, может, и бросит камень. Любимый поэт. Но вот почему отношение к нему так изменилось? Почему? Может быть, потому что это классика, и все ее хорошо уже знают, и немножко поднадоело? Или в чем причина вот такого отношения? Ведь Пушкин действительно светлый поэт, очень интересный. Почему так? Ну, вы знаете, это настолько обширный вопрос вы сейчас задали мне. Если как-то коротко. А я постараюсь, да, сказать, вот просто заставлю себя сейчас ответить на него коротко, потому что вопрос обширнейший. Вообще на эту тему можно написать книгу. Вот я сразу скажу. И это будет очень интересная книга. Как бы Пушкин в России в 21 веке. Да. Чрезвычайно интересная книга. Понимаете, тут, вот если коротко, да, есть, значит, с одной стороны, некое устаревание языка в целом, и у широкой публики, читающей, иногда уже сейчас это вот заметно, не хватает просто некого словарного запаса для того, чтобы читать Пушкина без там, спотыканий, без заглядываний там, не знаю, в примечания. Все эти «за-не», «сии», да, они далеко не так вот как бы естественны для современного человека, особенно молодого, как
как почему-то вот кажется начитанным людям. Вот начитанным людям кажется, что Пушкин абсолютно простой, прозрачный поэт. Вот уж поэт, который умел писать понятно. Вот ничего подобного. Я на своих студентах проверял. Вот надо чуть ли не каждую строчку из Евгения Онегина комментировать. И не потому, что там реалия ушла. Ну, там человек не знает, что такое там Сюртук. Сюртук или там панталоны, да. Да. Ну, панталоны, впрочем, знает. Не знает, что такое там бригет. Надо лезть в примечание. Но он, оказывается, не знает каких-то слов, которые кажутся вот очевидными, да, там вот я привел примеры, там, все вот эти вот, ну, церковнославянизмы в первую очередь. Но это самое, наверное, как бы, не самое важное, как бы, обстоятельство. Второе обстоятельство, мы долгое время были как бы немножко искусственно в такой лабораторной, в таком лабораторном пространстве находились, я имею в виду российских читателей XX века. Пушкин и другая русская классика были как бы неким таким разрешенным, некой разрешенной литературой, которые изучались в школах, изучались в вузах и так далее, и так далее. А за пределами оставались как раз там Абериуты, например, тот же поздний Мандельштам там, воронежского периода, да, с его, в общем, непонятными стихами. Часть, там, русские там, экспрессионисты, футуристы, ну, кроме Маяковского, да, и в каком-то смысле был, так сказать, целому ряду поколений русских читателей был некоторый такой навязан, что ли, вкус, предъявлен некий вкус. Вот это хорошо, прозрачно, понятно, логично, реалистично. Вот это самое главное и самое страшное слово – реализм. Реализм – это хорошо, нереализм – это плохо, это упадничество, это, значит, какими только словами это не сопровождается. Да? Это вот там на загнивающем буржуазном Западе, вот там у них всякие бесконечные там поиски формы, а у нас вот в России принято, что мы на реализм как бы как на главную цель смотрим, такую, главный прогрессивный метод. И когда в конце советской власти и на переходном этом периоде от советской к постсоветской как бы, действительности, да, ну, по сути дела, в 80-е и в 90-е годы вот эти стенки иллюзорные полетели в разные стороны и стали активно публиковать как раз неопубликованных авторов, да, там, это касалось и прозы, это касалось и живописи, и всего, и поэзии в том числе, то, вот, опять же, у целого ряда, наверное, уже у 2-3 поколений современных читателей как бы сместились сильно ориентиры, вот эти вехи, на что мы настраиваемся, да? То есть, хорошо, если нас вот всю школу, так сказать, как бы приучали любить Пушкина, а Хармс на самом деле главный русский поэт, а не Пушкин, или Мандельштам на самом деле главный русский поэт, а не Пушкин, да? Как бы происходит такое мощное смещение вектора. И из-за этого, ну да, возникает некая такая обратная волна, такая отбойная волна. То есть отбрасывает много хорошего, потому что сейчас как бы центр внимания читающей публики, общества сконцентрирован на чем-то другом. Я думаю, что вот этот исторический процесс. А если поэт хочет изрекать некие тайны бытия? Да, а тайны бытия тут, пожалуйте, в другую, так сказать, комнату. Вас ждут в другой комнате. Действительно, можно писать, и, может быть, очень хорошо и серьезно писать на, ну, таком довольно заумном языке, на какой-то интересной, может быть, смеси
У каждого, причем свои пропорции этой смеси. Вот смесь как бы высокого литературного, может быть, местами архаического языка и языка современного, разговорного. На самом деле, вот здесь прекрасный пример Мандельштам. Вот Мандельштам, который, ну, в общем, дал нам образец некоторой такой высокой метафизической поэзии. Вот. Он, конечно, к тайнам бытия прикасается. Заблудился я в небе, что делать? В небе заблудился, да? И дальше этот образ «легче было вам дантовых 9 атлетических дисков звенеть». Возникает какой мощный образ, круги ада, и он сравнивает их с атлетическими дисками. Но Мандельштам как бы и в поздних стихах в том числе довольно активно использует и слова из разговорной речи. И прям декларирует это в некоторых случаях. Я человек эпохи Москва-Швея. Попробуйте меня от века оторвать. Да. Это же его стихи. То есть, понимаете, я бы не стал вот так ставить вопрос «или-или». Мы все находимся в постоянном, внутри, во-первых, язык невероятно активная среда. Он настолько не стоит на месте, это мы не замечаем. Мы не замечаем, как он на самом деле подвижен и активен. Это вот, знаете, вот вы представьте себе там какое-нибудь металлическое тело в какой-нибудь там кислотный раствор бросают, и там начинает все шипеть, пузыриться, да, его покрывает коррозия, вот этот вот металл, да, идут какие-то, значит, реакции там химические, появляются какие-то новые соединения. Вот язык работает вот так, это невероятно активная среда. И мы просто с нашей привычкой не видеть привычного, у нас у всех она есть. Мы не замечаем обычно того, что ближе всего к нам, что очевидным нам кажется, что привычным нам кажется. Мы не замечаем бурности вот этих процессов. А поэт, наверное, не обязательно поэт, ну, я шире скажу, любой художник, он как бы это более чутко воспринимает, вот эти вот процессы активности. И он может в разную сторону направить свой путь. Он может действительно вот этой шипящей пены как бы зачерпнуть, а может, например, уйти в какую-то глубину, где вообще герметично, и там вообще современных слов не видно и не слышно. Но это в результате всегда форма и способ мышления. Ведь мы пишем стихи словами, но на самом деле смысл стихов словам не равен. И если мы возьмем слова, из которых составлено стихотворение, и попробуем их просто механически сложить, вот слово «я», вот слово «тебя», вот слово «люблю», вот из них сложилась фраза «я тебя люблю». Она гораздо больше, чем сумма этих слов. И сказано то, что на самом деле не написано. Слова, в каком-то смысле, мы говорим о словах, да, начали говорить о языке. Язык — это, конечно, не слова. Вот я сказал, что язык — это и форма мышления в первую очередь, да. Это как бы слова — это скорее некий такой, знаете, поверхностный слой на этой сфере. А глубины языка — это, конечно, они заряжены смыслом. Но смысл нематериален и часто напрямую даже не вербален. Но у нас нет порой другого способа этот смысл добывать и вскрывать, кроме как вот через использование слов. Мы видим вечность постоянно перед собой. Достаточно нам посмотреть где-нибудь на круг или на окружность, большую или малую, и мы, в общем, видим уже некий визуальный образ вечности. Чисто вот математически, да, окружность – это вечность. И, ну, можно там это в виде положенной на бок восьмерки представить. Ну, самый простой пример – любой круг, любая окружность, любая сфера.
Это не обязательно бесконечное пространство, бегущее, так сказать, или время, которое идет там куда-то там бесконечные годы назад и вперед из нашей точки, да. Вечность, она может, так сказать, быть схвачена вообще-то одним взглядом, вот как в случае с окружностью. Но это что-то одновременно, с моей точки зрения, сейчас я буду говорить о каких-то довольно смутных интуициях. Я не могу сказать, что есть прям вот определение такое, но мне кажется, что это вечность – это когда движение есть, оно не прерывается, и в то же время, как ни странно, его нет. Неподвижное движение. Я бы так описал вечность. Колесо, которое не едет, а стоит на месте, и при этом предполагается, что оно как бы, сама его форма предполагает его движение. Вот оно как бы катится, но никуда не укатывается. Вот возможно, вечность можно описать так. У Питера Брейгеля есть знаменитая картина зимняя «Поклонение волхвов в снегу». И там примерно в геометрическом центре этой картины в снегу стоит тележное колесо, поставленное Брейгелем туда явно сознательно вполне. С одной стороны, это такая бытовая деталь, но в деревне, в маленьком городке тележные колеса можно встретить на улице спокойно, как бы, да, это бытовая примета. С другой стороны, оно у Брейгеля превращается как бы из бытового предмета в некую эмблему. А вот вопрос эмблему или знак, или символ чего? Вот я подозреваю, что именно вечности. Вечности. То есть это что-то, с одной стороны, довольно простое, и то, что можно схватить одним взглядом и держать внутри этого взгляда. Не обязательно куда-то улетать в бесконечную даль, а при этом ты видишь перед собой что-то, что, как я уже сказал, неподвижное движение, как бы, вечность. Может быть, и вот это, а может быть и так еще, что вечность, иногда мне кажется, что вечность – это просто свет в чистом виде, свет без форм. Вы сказали про Мандельштама, а я почему-то подумал про Тютчева. Мне кажется, он такой метафизический поэт, может быть, один из любимейших поэтов русских философов. Конечно. Нет, во-первых, и Пушкин, и Тютчев весьма важные поэты для Мандельштама. И я бы их ни в коем случае тут не противопоставлял, а воспринимал бы их скорее как некую одну линию. Пушкин простой и глубокий, скажем, да, Тютчев глубокий и, в общем, скорее тоже простой, кристально, чаще, чем нет. Хотя иногда подходит к смутным сновиденческим границам. Да. Пушкин, впрочем, тоже, но реже. Мандельштам, например, особенно поздний, совсем непростой и тоже очень глубокий. И в этом смысле можно сказать, так на них посмотреть, что это некие два полюса такие, противоположности. Но для меня вот скорее они представители как бы одной традиции. Они находятся в едином таком потоке русской поэзии. Они, это, как вот вы сказали, любимейший поэт философов. Конечно. Вообще мне кажется, что философы просто не могут не любить искусство, стихи, потому что философы ведь размышляют о тайнах бытия, если я правильно понимаю, а художники, собственно, к этим тайнам прямо прикасаются порой и пытаются их выражать. И мне, например, кажется очень естественным, что, например, там Хайдеггер пишет о поэтах и художниках, да, или там, кого ни возьми, то есть из крупных философов последнего века, у них у каждого есть какие-то эссе, посвященные либо поэтам, либо художникам-живописцам. Это очень естественно вполне. Это их как бы питательная почва, это их язык. А философы, конечно,
должны с искусством ближе всего как бы взаимодействовать, и, ну, так мне кажется. Ну, когда я говорю «тайны бытия», я как бы просто, естественно, беру это в кавычки. То есть очень многое в нашей речи, и в устной речи, к сожалению, это часто скрадывается, да, мы берем в некие кавычки, выделяем это неким курсивом и так далее, как цитату или отсылку, или даже некоторую, порой какую-то ироничную фразу, да. Когда я говорю там, словосочетание произношу «тайны бытия», я как бы немножко иронично говорю об этом, потому что, ну, знаете, вот приходит жена, там, так сказать, хозяйка, да, дома на кухню, а там сидят друзья, поэты, и, значит, о чем-то таком уже третий час говорят, они там выпивают, у них все в табачном дыму, они о чем-то там говорят, или о ком-то, неважно. А она входит с порога и говорит: ну что, все о тайнах бытия говорите? Они говорят: ого, и продолжают. Вот это вот о тайнах бытия, понимаете? Вот это, ну, как бы, ну, думает ли нормальный человек о тайнах бытия? Вот буквально в этих вот словах. Вот я подозреваю, что нет. Что он как-то одергивать себя должен, что ли. Ну, во-первых, они на то и тайны, если уж на то пошло, если уж мы действительно начнем говорить про тайны бытия, то первое же слово нам как бы говорит «стоп». Слово «тайны», оно вполне красноречиво. Вот. «Бытия» тоже прекрасное слово, потому что, ну, про быт наш мы все прекрасно понимаем, как он устроен, что сколько стоит и где что продается. А вот про бытие мы знаем не так много. Мы только понимаем, что оно вроде как бы есть. Я думаю, что поэт, ну, сейчас я возьму на себя смелость как бы обобщить, хотя там, на самом деле могу говорить, наверное, в данном случае только о себе и о тех поэтах, которых хорошо себе представляю. Ну, поэт, наверное, не пишет о тайнах бытия в буквальном смысле слова. Про них в его стихах пишется. Про эти самые пресловутые тайны бытия в его стихах прочитывается порой. И то не каждым, а внимательным читателям, склонным так читать. А вообще-то поэт, наверное, пишет о жизни, о любви, о смерти, о боли, о том, что его трогает, что его задевает. Иногда это может быть вид за окном, какой-то особенно унылый или какой-нибудь очень, наоборот, радостный. Иногда это может быть какой-то эпизод, иногда это может быть какая-то строка, которая ему вспомнилась. Иногда это может быть воспоминание о детстве собственном или не собственном. И так далее, и так далее, и так далее. Это бесчисленный ряд словесно-визуальных разных образов, разной степени сложности и разветвленности, в которые не только поэт, а все мы погружены. И люди, пишущие стихи, и не пишущие стихи, прекрасно погружены вот в этот вот сложнейший словесно-визуальный, как бы образный ряд, который мы и называем, по сути дела, жизнью или чем-то еще таким, да, и который, если нам удается схватить как-то что-то точное, назвать, обозначить, и читатель эту точность попадания чувствует, то я думаю, что вот в каком-то смысле можно сказать, произошло прикосновение к тайнам бытия. Вот у вас есть очень интересное стихотворение «Грязно-серая весна». Оно вот небольшое, но мне кажется, вот оно как раз иллюстрирует то, что вы сейчас сказали, что вот некий вид за окном, грязно-серая весна, ну, и так далее, да, вот за окном видна дорога. Ведь это же как раз некий срез такого состояния, которое пытается выразить поэт, и который другой человек может почувствовать. И вот увидеть в этом нечто, ну, нечто вечное, может быть. Может быть, да, не знаю. Мне трудно говорить про свои собственные тексты как-то, тем более оценочно. Вот, там, и я рад, если в этих стихах, они довольно старые,
можно что-то увидеть. Ну, здорово, если так. Там есть, в этом стихотворении есть набранная курсивом строчка, точнее не строчка, а словосочетание. Вот какой он жизни холод. И вот это жизни холод у меня набрано курсивом. Это, в данном случае курсив – это знак цитаты. Я просто вот чисто визуально не люблю кавычками засорять текст. Цитаты мне, ну, курсив мне больше нравится в этом смысле. А цитата – это «Жизнь и холод» из Пушкина, из Евгения Онегина, из финальной 8 главы Онегина, где говорится о человеке, да, блажен, кто с молоду был молод, и там, кто постепенно жизнь и холод с летами вытерпеть умел. Вот этот «Жизнь и холод» из пушкинского Евгения Онегина перенесен в это стихотворение, вставлен в новый как бы контекст. Там лирический герой смотрит из городского окна там, на улицу и так далее. Да? Зима, вот, и холод, ну, зима – это, понятно, холодное время года, из окон дует там, и так далее. И вот он, холод зимний, да, и в то же время там этот лирический герой в этом стихотворении говорит, что вот какой он жизни холод, не отвертишься никак. То есть, можно ли сказать, что оно, ну вот, мне кажется, это тот случай, когда вот эту цитату из Пушкина важно опознать. То есть человек, грубо говоря, можно такую, да, представить конструкцию. Человек современный, в городской квартире современной, зимой, смотрит в окно на грязный снег, на улицу зимнюю, чувствует холод от окна зимнего, может быть, из щелей каких-то дует, или там окно приоткрыто, да, и этот холод зимний, который входит физически в его, так сказать, там, квартиру, и который он на себе ощущает, тоже кожей, телесно, физически, у него всплывает вдруг в памяти строчки из Евгения Онегина, из Пушкина, и словосочетание «жизнь и холод», и он как бы вдруг понимает, вот какой он, жизнь и холод. То есть он абсолютно не литературный, он настоящий. И настоящий холод, который кожей физически чувствует человек, становится в то же время метафизическим холодом жизни, остывающей жизни. То есть Пушкин ведь рассуждает о том, что годы проходят, и мы, люди, с возрастом сталкиваемся с этим охлаждением как бы в себе, но в себе, в окружающем мире как бы холодно становится. Не потому что зима, а потому что речь идет совсем о другом, о сердечном жаре и его угасании. И вот эти вот моменты, да, возникает такое своеобразное соприкосновение физического и литературного, метафизического. Как бы холод в двух смыслах тут начинает работать. И, наверное, в этом стихотворении это тот момент, может быть, когда-то давно, когда я его писал, он как-то удался, и вот видите, вы на него обратили внимание. Мне даже это неожиданно. Вот. Но, тем не менее, спасибо. Мне кажется, что смерть настолько важная вещь, настолько важная тема, которая, как бы сказать, соседство с ней, приближение к этой теме, может быть, обнажает самые какие-то сущностные вещи в человеке, в мире, в жизни. Ну вот есть такая банальная мысль о том, что перед лицом смерти человек становится самим собой до конца и по-настоящему. Что как бы близость смерти обнажает, убирает с человека, так сказать, все, что нанесено сверху, все, чем он хотел бы быть, казаться и так далее, что смерть как бы обнажает какую-то сущность. Может быть, дело в этом. Я вообще специально никогда не задумывался над этим. И я так вам скажу, темы стихов не выбираются сознательно. Это
это не значит, что мы как бы равнодушно воспринимаем все, что мы читаем. Он нас захватывает, мы как бы ему сопереживаем. Но вот интересно, что результатом, итогом оказывается не то, что мы тоже в пучину какой-то, в пучину каких-то проваливаемся, погружаемся в пучину горя, несчастья, ощущения бессилия, безнадежности, тщеты. Вот то, что, например, было в этих стихах. Но если стихи сильно написаны, если они прекрасно написаны, то они нас исцеляют. Это вот такая интересная, поразительная вещь. Впрочем, это заметил еще Аристотель, когда размышлял о греческой трагедии. Конечно, о том, что ты как бы видишь страшное и ужасное перед собой, а результат как бы исцеляющий, да? Вот у меня еще такой вопрос, немножко продолжая эту тему. Мы говорили про странное, так скажем, отношение к Пушкину сегодня. В одной статье в интернете, вашей статье, я прочел о том, как вы прокомментировали то, как принимали фильм Соррентино «Великая красота». И вы написали о том, что, ну, что может быть великого, да, что может быть красивого сегодня, да, Да. вот отношение к Пушкину, отношение к красоте. Вот что такое красота для поэта? Вот почему приходится некоторым образом как-то оправдывать красоту сегодня? Красота это не красивое. И не то, что принято считать красивым. Красота – это все-таки абстрактное понятие. Это скорее философский термин. Или просто, если не термин, то, ну, скажем так, слово, которое скорее, когда ты его встречаешь в речи, да, оно придает как бы предмету некий такой обобщенный характер. Мы в каком-то смысле находимся все время в ситуации вызова и опрокидывания стереотипов, вызова со стороны того, что казалось правильным, хорошим, красивым, настоящим, подлинным, художественным буквально минуту назад. В историческом смысле минуту назад, в прошлом десятилетии, в прошлом столетии и так далее. Каждая вещь, которая как бы обществом принимается и признается за некий эталон, образец и так далее, она тем самым ставится на линию огня, если говорить военным языком. То есть она подвергается обстрелу, она как бы проверяется на прочность. Она стоит там или уже падает. Это настоящая фигура или это картонная фигура? Что это вообще такое? Да, это красота. Это вы нам сказали, что это красота? А это на самом деле красота? А может, красота совсем другое? Вот этот процесс, очень активный, идущий постоянно, неостановимо в культуре, он как бы, понимаете, любое красивое отбрасывает в прошлое. Ну, хорошо известный пример. У каждого столетия есть своя любимая античная скульптура. Эталон красоты. Аполлон Бельведерский для XVIII века, Венера Милосская для XIX века, да? А в XX веке уже возникает некоторый вопрос. Это вот Венера Милосская, это вот для китайских туристов она в Лувре стоит. Вот как бы я в данном случае не с расистской точки зрения рассуждаю, это я совершенно как бы чужд всякого расизма. Я имею в виду некое ширпотребное, массовое. Вот это вот представление о том, что мы пойдем в Лувр и посмотрим там Венеру Милосскую, Нику Самофракийскую, Джоконду и выйдем. Как будто там нет ничего другого, как будто там нет ничего более прекрасного. Понимаете, и, скажем, более какой-то искушенный любитель античного искусства, наверное, в современном мире уже и не Аполлона Бельведерского, и не Венеру Милосскую назовет в качестве, условно говоря, главной, в кавычках, античной скульптуры.
То есть красивое все время подвергается сомнению, это все время повод для вопроса, все время повод для поиска, для отталкивания, для полемики, да, и все время мы, люди, все время вырабатываем, продуцируем как бы некоторое, но этот фронт все время движется, вот это, и поэтому наше понятие красота при этом остается как бы понятием красота, да, просто содержимое этого понятия, то, на что мы указываем пальцем и говорим, вот это красота. Вот оно все время меняется, оно все время движется, очень активно движется и меняется. Это хорошо видно на примере всех искусств. И в этом смысле как бы речь ведь не идет не о том, что надо защищать красоту вот от неких новых варваров. Знаете, вот пришли люди, и они вот откуда-то на нашу землю, там, я не знаю, из дремучих лесов из каких-то пришли, оккупировали территорию, которую раньше занимали условные мы, и вот эти вот условные они, пришедшие варвары, да, вот они совершенно ни представления не имеют о красоте. Вот они, понимаете, они там статуи, которые нам казались прекрасными, они их там повалили, значит, там, стихи, которые нам казались прекрасными, они не читают и смеются над ними, и свои какие-то тексты предлагают и говорят, что вот это вот настоящие стихи. Вот. И я что сейчас описываю? Я описываю просто жизненный процесс, абсолютно обычный и нормальный жизненный процесс. Развитие жизни. Может быть, потому что красота обладает такой неуловимой легкостью, то есть неуловимая легкость красоты. Она, с одной стороны, неуловима, а с другой стороны, будучи красотой, все время провоцирует. И именно поэтому происходит отталкивание, переосмысление. Она все время как-то побуждает, какую-то ответную реакцию вызывает. Ну да, она трогает или не трогает. Если она не трогает, она перестает быть, собственно, красотой. А ее место где-нибудь в музее. Она там стоит и нам говорит, а вот раньше представление о прекрасном вот было вот такое. И мы, может быть, современные люди, находимся в этом смысле в уникальной ситуации, потому что ведь вообще музей, в широком смысле, это совершенно современная институция. И наша, особенно вот в интернет-эпоху, появившаяся возможность очень быстро прочесть практически любой текст, посмотреть практически любой файл с картинкой, она создает ситуацию, которую люди прошлого, в общем, были лишены. Вот как бы вот эта вот моментальная доступность всего культурного наследия, накопленного человечеством, да, моментальная доступность всего. Вот заинтересовала, надо сказать, персидская керамика. Мы взяли, зашли в интернет и 2 часа разглядывали персидскую керамику. Заинтересовала нас какая-нибудь, я не знаю, там, раскрашенная деревянная готическая скульптура. Мы зашли на соответствующие сайты и рассмотрели внимательно, и даже покрутили ее перед собой, какое-нибудь видео посмотрели с интересными комментариями, и как бы насладились этим. Вот эта вот окруженность, мы как бы внутри вот этой сферы находимся, да, окруженность современного человека вот этой самой красотой всех времен и всех народов, она очень интересно имеет разные эффекты, если над ними можно поразмышлять. То есть, во-первых, ты всегда можешь выбрать, что нравится лично тебе. Не потому, что оно к тебе ближе, теперь все близко, а вот выбрать то, что нравится лично тебе из всего мирового багажа. Но особенно это, конечно, с визуальным искусством, так, потому что понятно, что поэтические тексты, их еще надо уметь прочесть, они там на разных языках написаны. А вот визуальная культура, визуальное искусство, точнее, дает нам прекрасный пример этого, да? И каждый человек как бы в состоянии, какой-то свой собрать набор красоты, красот, что я люблю. Вот. Это вот одна сторона дела, да? С другой стороны, мы как бы, получается, что мы поверх вот этой вот самой моды исторической можем смотреть. Потому что обычно человек видит только то, что
в его эпоху как бы признана, ну, каноном, признана красотой и к нему развернута. И не видит всего остального, оно где-то там в запасниках скрывается. А теперь как бы представьте, что эти запасники всем открыты. Вот. И ты можешь абсолютно выбирать, что хочешь. Это, с одной стороны, такая свобода, а с другой стороны, такое как бы отсутствие вот этих пирамидальных иерархий, вот этих вот структур. Вот сейчас, наверное, очень трудно выбрать там главную античную скульптуру. Уж больно выбор большой. Вот. А вот там в XIX веке или в XVIII, наверное, это было гораздо легче сделать. И круг оценивающих был гораздо уже. Все-таки образованная прослойка была небольшой, да? И набор самих так сказать, произведений претендентов был меньше гораздо и так далее. Вот. Наше вот это представление о красоте, как о том, что нужно защищать, я думаю, неверное. Я думаю, что красота сама себя защищает всегда. Я думаю, что и поэзия не умирает, чтобы про это не говорили, и красота не умирает и сама себя защищает. Мы просто находимся внутри жизни, которая очень активно движется. И мы внутри нее движемся. А можно я вот в связи с этим вопрос такой задам? Ну, известная фраза Адорно о том, что писать стихи после Освенцима — это варварство. А вы сейчас сказали, что поэзия не умирает. А ведь с этой идеей Адорно связана идея смерти поэзии. Дальше мы можем сюда прибавить смерть автора, дальше прибавим смерть Бога и так далее, и так далее. Да? То есть вот такой дискурс постмодернизма, когда, в общем-то, все умерло и не на что опереться. А у вас получается, что поэзию и, наверное, красоту не нужно защищать, она сама себя защищает. Да? То есть эти вещи оказываются, в общем-то, наоборот, тем, что питает нас, тем, что живет. И скорее это мы как-то менее долговечны, чем вот красота и поэзия. Я правильно понимаю? Я думаю, что да, что вы, по крайней мере, основную часть вопроса я могу с ней как бы согласиться и сказать, что да, не умирает, да, сама себя защищает, но не умирает и сама себя защищает. Тут вот важно правильно расставить акценты. Вот что все-таки имеется в виду? Понимаете, вот язык. Мы сегодня много о нем уже говорили, и это прекрасно, еще чуть-чуть поговорим. Язык, он, значит, для вот обывательского сознания, то есть люди, которые специально не думали над этим, не читали об этом, не занимались этим как-то всерьез, а просто вот живут, считая себя культурными людьми, начитанными культурными людьми. Если они достаточно взрослые люди, у них какая самая популярная, самая распространенная позиция относительно языка молодежи? Ну что они говорят на каком-то ужасном языке, что да. Они портят наш язык. Да? Вот этого слова не знает он, представляете? Вот этого слова он не знает. А вот он говорит, вот и дальше, значит, цитата. Это, то-то, то-то, да, там. Да. Зашквар там, условно говоря. И разве можно так говорить? Вот эта вот ситуация, она абсолютно нормальная. Вот это противопоставление, вот это недовольство, вот это вот ворчание, да. И она, как мы с вами понимаем, существует всегда. Сколько существует человечество, столько существует вот эта вот граница. И она все время так движется, все время. Эти молодые люди вырастут и по поводу своих детей и внуков будут говорить ровно то же самое, и так будет всегда. Значит, надо ли защищать язык? Мы имеем дело с его, я не знаю, убийством, с его там, уничтожением, с его там, смертью или с его развитием и движением. Вот
с моей точки зрения, с развитием и движением. И это, я почему заговорил о языке, потому что это, в принципе, модель, которую можно применить к очень многим другим ситуациям подобным. Вот когда я говорю про то, что красоту не надо защищать, я имею в виду вот это, в первую очередь это, что представление о красоте есть всегда. Без него просто человек не может жить. Представление о том, что это очень хорошие слова, они меня задели, они есть всегда. И у всех. И не надо поэтому говорить, а вот смотрите образцы наши, не трогайте их. Это великие стихи. Что вы там нам чепуху какую-то пишете, предлагаете? Вот. Ну, во-первых, может и правда чепуху, время покажет, да? Но главное, что мы находимся в ситуации постоянного развития, но не хотим этого осознавать. Как правило, мы присягаем чему-то, чаще всего в юности. Мы говорим, вот наши любимые, значит, там, не знаю, книжки, вот наши любимые там, художники и так далее. И чем человек дальше от искусства, от культуры, от литературы, тем он больше склонен как раз застывать и вставать вот на эту позицию. Вот это хорошее, а это плохое. Наше хорошее, ваше плохое. Да. А чем человек как раз больше размагничен, да, чем он более чуткий, чем он более любопытный, чем он, ну, в нем как бы активность творческая не гаснет, тем ему как бы интереснее, наоборот, интереснее смотреть, что же происходит-то, что нового появляется, да, как старое становится старым, как новое становится новым, как движется эта граница. Я думаю, что в этом смысле, ну, вот эта фраза, с которой вы начали, после Освенцима стихи писать варварство. Варварство. Я не помню, там варварство в подлиннике. Да. Да. Часто эту фразу воспроизводят как в более таком упрощенном варианте. После Освенцима стихи писать нельзя. Да. Или поэзия невозможна. Ну, суть понятна. Но как бы мы-то видим же уже, мы-то уже сейчас в состоянии, после 70 прошедших лет, даже больше уже, 75 прошедших лет, мы же видим, что она возможна. То есть это уже не повод для рассуждения, это как бы уже математический факт. Точнее, я сказал математический факт и тут же подумал, что за чепуха. Нет никакого математического факта. Это скорее физический факт. Да. Вот. Это как бы некое явление природы. Оно есть, оно перед нами. Есть поэзия последнего полувека. Ну как же можно... Просто она стала другой. Просто какие-то темы, какие-то обороты, какие-то механизмы, какие-то стили, какие-то языки сменились другими. И, конечно, катастрофа середины XX века, и война, и геноцид, и тоталитарные режимы, и репрессии, и концлагеря, и сюда там можно добавить и атомную бомбардировку. Ну, вот все вместе это связано с великой вот этой вот Второй мировой войной, страшной, и с соответствующими режимами тогда существовавшими, особенно в СССР, в Германии, да, это все повлияло очень сильно на искусство и литературу, но не запретило. Ну да, мне кажется, человек не может не петь. Конечно, об этом и речь. И просто, ну, как бы нам вот современный художник предъявляет на выставке, например, произведение своего искусства. Ну, допустим, это скульптура. Художник пусть даже будет не очень современный, а уже такой вполне почтенный классик, тоже из середины XX века. Такой грубо вырубленный топором из дерева, значит, такой истукан человекообразный, с такими шрамами от топора как бы по всему этому деревянному телу,
и размазанный по нему там краской с преобладанием красного, желтого и так далее. Этакое вот чудище такое, да, человекообразное стоит. Ну и дальше как бы сценарий же понятный, да, приходит какая-то условная, приличная пожилая дама в музей на выставку и говорит: боже, какой кошмар! И это они называют искусством. У нее перед глазами Венера Милосская, а ей говорят скульптура. А у нее же есть уже скульптура в сознании. А это как бы так не совпадает, да, что, ну, да, вопиет просто. Ну вот, она как бы и видит, до чего докатился мир. Как вот было прекрасно и как стало ужасно. То есть она не думает о том, что, собственно, ей вообще-то, скажем так, о чем говорит эта вещь. Может, она вообще-то с ней просто всерьез про мир как раз и говорит. То есть она не для того, чтобы ее порадовать сюда поставлена, не для того, чтобы она сказала: ах, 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 как похоже на древних греков. Может, это как раз специально сделано для того, чтобы она как бы немножко по-другому по сторонам посмотрела и на саму себя взглянула по-другому. А может быть, речь просто идет о каких-то новых формах экспрессии и о том, что как бы поверхность должна выражать не внешнее, а внутреннее. Можно очень по-разному рассуждать об этом, но просто только самый банальный ход и поверхностный, неглубокий, это ход вот именно такой: ах, какой ужас, унесите это отсюда, я не хочу такую гадость видеть в музее. Вот. И мы постоянно имеем с этим дело. И я привел, может быть, такой, ну, крайний пример, да, не обязательно как бы безобразное и ужасное должно теперь как бы заменить, условно говоря, прекрасное. Вот. На самом деле художник свободен и может двигаться не только назад или вперед, не только быть за белых или за красных, не только быть за черное или за белое. Он вообще-то может двигаться и должен, наверное, двигаться в каком-то третьем, своем направлении и делать то, что хочет делать он, а не то, что ему как бы навязывает вот эта вот такая дуальная модель, свое-чужое. Вот. И я привел, конечно, ну, крайний пример, ну, можно еще более крайний пример привести. Яркий, зато, но он просто проясняет, на мой взгляд, вот этот вопрос о красоте. Вот. Потому что красота — это во многом, сейчас я скажу, может быть, такую странную фразу, да, не соответствующую как бы уровню нашего разговора, красота — это великая сила, скажу я. Простите. Если какая-то вещь, какое-то произведение искусства эстетически, не потому что тебе на голову упал кирпич, а эстетически сильно на тебя действует, тебя потрясает, то вот, наверное, ты имеешь дело с неким эстетическим переживанием сильным, с эстетическим объектом. И в каком-то смысле это и есть красота. Она на самом деле, если вдуматься поглубже, от ужасного и безобразного практически не отделена. У меня вот в связи с этим еще такой вопрос. Вот если язык — это нечто живое, и красота — нечто вот легкое и неуловимое, вопрос о том, как сегодня выглядит христианство в современном мире, не кажется ли вам, что оно становится чем-то таким застывшим? Да? Вот оно очень консервативное и оберегает свои формы. И из-за этого, из-за того, что оно старается говорить архаическим языком, из-за того, что оно не хочет меняться, оно постепенно как раз утрачивает свою связь с современностью, вообще с реальностью, и из-за этого теряет свои силы. Ну да, наверное, вот, ну вы, собственно, задали вопрос такой развернутый, и в этом вопросе уже, так сказать, наметили целую программу. Это, в общем, не столько вопрос, сколько определенное изложение взглядов, позиции.
Вот. И я могу сказать, что мне такой взгляд близок. Я хотел бы, знаете, вот по поводу вот предыдущей фразы, вы сказали, если мы согласились с тем, что красота – это нечто легкое и неуловимое, это все-таки ваши слова, не мои. Я не говорил, что красота – это легкое и неуловимое. Я говорил о том, что это подвижная вещь. Я говорил о том, что это сложная вещь. Слово «легкое» я бы не стал употреблять, потому что, а что, тяжелое – это не красота, что ли? Нет, у нее нет такого свойства базового – легкость. И вот когда мы говорим о прекрасном, вот мы говорим, произведение средневекового христианского искусства прекрасное. Ну, кто как бы с этим будет спорить в здравом уме? И мы заходим, в условно говоря, такую залу в некоторую музейную, да, средневековое христианское искусство, и видим там деревянное резное распятие. И там на этом кресте Христос, измученный, покрытый каплями крови, например, в терновом венце. И тут возникает вопрос, а это красиво? То есть, понимаете, понятие красота, оно на самом деле оказывается значительно уже, чем то, что можно назвать вот как бы сильным эстетическим воздействием. То есть никому не придет в голову называть измученное тело Христа на кресте, например, или снятого с креста. Никто не будет стоять, качать головой и говорить, как красиво, как красиво. Ну, как бы это страшно. Но да, это красиво. Ну, красиво не в смысле Венеры Милосской, вот я к ней прицепился сегодня, да, условный, а в смысле того, что это совершенное художественное произведение. Художественное произведение. Оно может оказывать, например, на человека целящее воздействие через сильное сопереживание, но при этом быть по содержанию мрачным, депрессивным, а оказывать просветляющее воздействие. Оно вот прямо начинается ровно словами о смерти. «Мне суждено умереть, тебе суждено умереть не так, как раньше, когда мы на треть моложе были, когда философски смотрели на это, как учит нас Эрвин Пановский. Вот кувшин опрокинутый, вот упавшие лепестки. Какие там лепестки? Шприцы, ночные горшки, памперсы, утки, таблетки горстями. И попробуй вспомни, что были гостями на долгом счастливом празднике. Удержи благодарность хозяину дома. Нет, ты скажи вместо «за что» спасибо за все. И перед разлукой подожди еще чуть, не отнимай, пожалуйста, руку. Да, помолчим, просто за руку подержи. И посмотри, занавеска, видишь, вздувается. Вот и Боргезе сады золотые, вот апельсины и розы, флоксы и яблоки. Здравствуй, сухая, прохладная осень, море Эгейское, Альпы над озером, и на террасе пустые стулья плетеные, легкие, и мы их с тобой переносим ближе к перилам. Чьи-то фары мелькнут на дороге за черным утесом. Полночь пахнет костром, прелым листом и молодым кальвадосом. Но дело в том, что смерть отменить нельзя, и в каком-то смысле, в таком сугубо материалистическом, банальном смысле, ее нельзя ни отменить, ни победить. Мы смертны. И, в общем, если мы трезвомыслящие люди, мы понимаем этот факт. Вот. Но дело в том, что соприкосновение с красотой в искусстве, в литературе, с красотой мысли, с красотой природы, может быть, вообще с красотой в самом широком смысле слова, с красотой человека другого «я»,
с красотой поступка. Соприкосновение с красотой, как бы сказать, оно переводит нас в такой мир, где время перестает существовать. Потому что в красоте есть что-то связанное с вечностью. И то, что нас связывает с вечностью. То есть мы в каком-то смысле подключаемся к миру, где времени нет. Ну, я не могу более понятно это объяснить, но мне кажется, что вот эта целящая сила красоты, искусства и возможное как бы преодоление чувства смерти связано вот именно с этим свойством. Для меня, по крайней мере, так. С некоторой отменой времени. На тот момент, пока ты погружен в красоту, ты как бы внутри вечности находишься. И, запомнив это чувство, душа как бы уже помнит его. И она уже имеет этот опыт. Ты как бы получил своего рода такую прививку вечности. Стихотворение Лермонтова «Выхожу один я на дорогу». Вот один из моих любимых примеров. Это стихотворение о полном отчаянии, полном одиночестве. Это такое прекрасное стихотворение. В нем столько гармонии, столько глубины. И такая бездна отчаяния и одиночества. И мы прочитываем его, перечитываем его, да, и испытываем некое потрясение эстетическое, а при этом оно не действует на нас напрямую, как раскаленный чайник обжигает нашу руку. То есть, если там написано про ужас, одиночество и отчаяние, а мы его прочли, значит, мы должны испытать точно такое же и провалиться тоже в отчаянии и в одиночество. Нет. И с распятием тоже нет. И с положением Христа во гроб тоже нет. То есть, это слишком прямолинейные механизмы, а когда мы говорим о красоте всерьез, вот я сказал, что красота и страшная, и безобразная на самом деле ближе гораздо друг к другу, чем кажется. Они фактически в какой-то точке могут даже сливаться. Я вот это имел в виду. Слово «легкость», мне кажется, я бы не стал здесь употреблять. Вот. Неуловимость, может быть, да, трудно это сформулировать, это правда. Потому что это очень глубокое переживание на такой глубине внутри нас, где слова на самом деле отступают. Ну, потому что в нас внутри, в каждом из нас, есть такая глубина, где мы молчим. Это очень важная и живая глубина. Она есть, она работает, она делает нас людьми, но там нет слов. А ваш вопрос про христианство, Алексей, ну, понимаете, да, это такая, ну, как бы вполне популярная ныне тема. Об этом, в общем, передовые, скажем так, мыслящие люди, в том числе из христианской среды, из церковной среды, говорят, и уже давно, и очень ярко говорят о том, что есть эта проблема. Она связана и с некоторым, как бы сказать, вот этим окаменелыми формами, да? Точнее, с тем, что некие формы каменеют, если остаются только формы. Ну вот, смотрите, древний храм, допустим, христианский храм, какой-нибудь греческий, грузинский, или даже древнерусский, или какой-нибудь романский храм в Европе. Он древний, ему там 1000 лет. Мы на него смотрим, и он не вызывает у нас ощущения окаменелой старины, от которой как-то хочется отмахнуться. Наоборот, мы смотрим и любуемся им. Думаем, какая в этой простоте, какая сила, какая в этом мощь. То есть я взял прям пример старого и окаменелого. Да. Прям вот буквально. Вот старое и окаменелое. Это что? Это древний храм. Ну, разве он старый и окаменелый? Как раз нет.
старым и окаменелым вещи становятся не потому, что они из камня, и не потому, что они старые, а потому, что уходит жизнь. Они могут быть совсем новыми, могут быть XIX века, абсолютным новоделом. Как раз это на каждом шагу мы и наблюдаем. И традиции церковные XIX века, и убранство церковное XIX века, и так называемые иконы, не хочется даже этого слова употреблять, XIX века. Вот как раз пример прекрасный окаменевшего и того, что выглядит как бы как вот старое, уходящее и так далее, и так далее. Например, для меня важным оказалось не сразу пришедшее ко мне понимание того, что все церковные, что все, что происходит в церкви, внутри храма, то, что мы обобщенно называем словом служба, церковные службы. Ну, там разного рода акафисты, и вечерние, и утренние службы, и так далее, и так далее, и так далее, какие-то там отпевания и тому подобные вещи. В общем, все, что происходит в храме, где участвует священник, хор и верующие, церковные службы, что у всего этого довольно разнообразного и разножанрового, как бы такого целого, есть некий центр. И этот центр — литургия. Вот выньте ее, и все остальное окажется просто некой декорацией вокруг того, чего нет. А литургия, в свою очередь, тоже некое построение, многофигурное и довольно сложное, вокруг центра, соответственно, уже литургии, вокруг причастия. Вот выньте причастие из литургии, и литургия станет некой декорацией вокруг того, чего нет. И вот эта простая мысль, да, что в церкви все происходит, делается, поется, читается, крестится, кланяется и так далее, вокруг причастия, вот эта простая и ясная, отчетливая мысль, она вот, ну, как бы далеко не сразу, вот не с первых шагов церковной жизни, как правило, приходит в голову людям. Если тебе про это никто не рассказал, не объяснил, если ты нигде про это не прочел, ты своим умом можешь очень долго до этого доходить. И для тебя христианство будет чем-то другим, соблюдением постов, ношением крестов, вербами на вербное воскресенье, святой водой на крещение и так далее, и так далее, и так далее. Вот, это вот одна сторона дела, да? А вторая сторона дела, это, конечно, что есть такой же центр, как вот я сейчас сказал о церковной службе, а вообще в христианстве понятно, какой есть центр, это Христос и это Евангелие. И если мы, например, как бы, если это чем-то другим от нас заслоняется, то, наверное, мы теряем самое главное. Вынимается сердцевина. Вот. И Евангелие, и как бы здесь альфа и омега, вот здесь Христос. Все остальное вокруг и еще вокруг. Но вот эта вот способность видеть ядро очень важна. Если это есть в церковной жизни, в жизни церковной отдельно взятой общины, это значит, там есть жизнь, значит, есть сердце. Михаил, можно тогда вот заключительный уже вопрос? Что бы вы сказали молодым начинающим поэтам? Что им, может быть, нужно знать или на что обратить внимание, вот с вашей точки зрения? Ну, тут в этой ситуации любая вещь, которая будет сказана, да, она как бы обречена на провал. По той простой причине, что какие бы умные и правильные слова ни сказал человек, обращаясь к молодым, не знаю, художникам, поэтам и так далее, молодые художники и поэты, они на то и молодые как раз художники и поэты, чтобы воспринять это с некоторым скепсисом, иронией и постараться опровергнуть и показать, что это не так. Я могу сказать, что нужно очень много читать. Но вообще говоря, это не универсальное правило.
Нужно много писать в молодости. Но и это не универсальное правило. А универсального правила просто нет. Делать надо, вот, честно говоря, мне кажется, все, что захочется. Все, что, понимая, что в конечном счете, наверное, главная ценность в искусстве – это свобода. Если ты эту свободу внутри себя несешь, и она тобою движет, и ты выражаешься в искусстве, наверное, это, ну, хорошо и правильно, скорее всего. Вот. Я думаю так. Если ты по каким-то действуешь, исходя из какой-то теории, пусть она даже кажется тебе очень правильной и прекрасной, это, я боюсь, скорее плохой знак. Так что прислушивайтесь к этому приборчику внутри себя, который показывает степень вашей свободы. Она должна быть высокой. Вот. Спасибо. Ну, вам спасибо, было очень интересно. Гибнет моя Византия не потому, что враги одолели, а потому, что состав земли изменился. Можно город отбить у врага, можно башню построить, можно поля распахать и засеять пшеницей. Но скажите, братья, кому из нас это нужно? Времена героев прошли, дураков не осталось.